Так, ребзя, здесь не просто женюрка в кадре. Здесь розовый малиновый цвет и зеленые березы. Чух-чух-чух. Ну все. Несмотря на большие трудности и очень долгий перелет, мы все-таки прибыли в Мексику. We're catching dreams from the everyday. Street life. And though our hearts are of the open world, our minds are far away. And if you speak to the quiet man, speechless, our efforts way outside the city lights, our minds beyond repair. We listen but we don't forgive. В самом начале нашего путешествия мы решили осмотреть близлежащие города и поехали в Канкун. Местное поселение 116 человек до прихода конкистадоров поклонялось ему, чтобы он избавил
людей от наводнений. А следующая экскурсия у нас была в Тулум, город Майя. Майянцы поклонялись богу дождя, то в Тулуме майянцы поклонялись богу ветра. И храм был построен наподобие раковины Рапана, и поэтому во время урагана предупреждал и гудел. Даже в 2000 каком-то году удалось услышать шум Рапана из этого города. Следующее наше развлечение было в парке активностей Синитанка, где можно было покататься на зиплайне, покупаться в синотах, это такие пещеры, подводные реки. И затем мы направились домой. Нет, вот такая вот вода в синотах. Сказали тропический енот. А дальше нас ждал волшебный остров Козумель, самая восточная часть Мексики. You never really lived. I guess you never.
Извините. Не подвезете до города? Если дорогу покажешь, подвезу, не знаю, где город. Ага, вы тут местный, да? Не, я это, с континента. Ага, все понятно, спасибо большое, сейчас сяду. Да не за что, спасибо. Не за что, знаете, да, куда ехать? Конечно, конечно. Там лево и право. Лево, право, да, вот это. Так закончилось наше путешествие на остров Казумель, но впереди нас еще ждали приключения. Наш отельчик. Это ресепшн. Вот.
нифига не видно. Ну там вот вход с такой соломенный, бунгало, соломенный крыш. Здесь мы сидим и ждем наш трансфер в парк аттракционов и развлечений. Эксплор. Вот этот вот миловидный мужичок, у него очень смешные глазки, маленькие. Майк. Que vamos pa la jodera full baby. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Como es, dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, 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 shake it. Full baby. Идем кататься на машинах. Вон водитель идет. В Мексике за 2 дня можно получить права, и мы решили вопрос с женюлей. После приключения в парке наше веселье длилось бесконечно. Я не знаю, я просто снимаю. Я просто снимаю. Я даже ничего говорить не буду, я просто снимаю. Так она не ходит. Вернее, брат. В смысле? Ну, так только может ходит. Так она ест только. А, ест. Да.
сказать уже ужас? А, нет, я просто хочу. Я просто снимаю. Инкубация идет. We can't make any promises now, can we, babe? But you can make me drink. Dive bar on the east side, where you at? Phone lights at my nightstand in the black. Come here, you can meet me in the back. Dark jeans and your Nikes, look at you. Oh damn, never seen that color blue. Just think of the fun things we could do. Cause I like you. This ain't for the best. My reputation's never been worse, so you must like me for me. Isn't it?